Собирались здесь 21 числа. Мы, мы с вами приняли решение отправить наше негодование по поводу невыплаты заработной платы уже полгода, даже больше, президенту, кабинету министров и администрации завода. Президенту мы отправили, ответа пока еще нет, но мы уже знаем, что уже дошло. Скоро будет ответ. Но администрация нам уже свой ответ дала. Она выпустила... Через, через своє своєображення, где написала, що робочі повинні працювати роботи ще раз працювати. і без Президент України Петру Порошенко, прем'єр-міністр України Арсенію Ясенюку. Вважаємо невиплату заробітної плати робітникам державних підприємств Південного машинобудівного заводу Дніпропетровського експериментального виноробного заводу, злочину проти трудового народу. Відсутність державного замовлення в стратегічних напрямках роботи цих підприємств, ганебним ставленням, як до робітників, так і до підприємств, особливо в південного машинобудівного заводу, яке може бути дуже корисним для наших Збройних сил, вимагаємо негайно перше погасити всю заборгованість трудівникам підприємств. друге Забезпечити державні замовлення державних підприємствам. Третє. Притягнути до кримінальної відповідальності винних у ситуації, яка склалася на підприємствах. Четверте, не допустити приватизації важливих державних заводів. Пропоную голосувати. Хто за резолюція схвалена. Прошу, будь ласка. Пойдемте поговорить. Говорите, говорите, Я, когда со мной нагло поступают, я разговаривать не буду. Это не вы. Я не вам говорю. Давайте так. Подожди. Кому? Давайте без оскорблений. Я же никого не оскорбляю. По-другому не получается. Так о чем я могу тогда говорить? Какое Привы терпение? Вы а как вы задавайте, Юлия, задавайте пожалуйста, вопрос. Да, да, вы вы один один вопрос. Да. За за пол а я не получаю денег. Полгода. Ну как я могу вам на митинге рассказать, кто заработал деньги, а кто не заработал? Я вас приглашаю, пожалуйста, пойдемте сядем, с расчетами, все будем разбираться. Так это нам все ну, повидим Ну почему? Ну выберите Что людей, 30, которые вы доверяете Чего там я там должен расчеты, кричать всем? Нам все деньги нужны. Зарплата наша, а не бумага. Вся страна стоит сейчас. Ну если это не надо, страна. как стоит. я могу спорить с вами? Вы же ситуацию вы читаете. Хорошо, шахтера нашли деньги, а нам нет денег. Вы да? знаете, я за шахтеров не отвечаю. Так вы отвечаете О, за нас, обещает. будьте добры, ответьте, вы что понимаете? нам делать дальше. На сегодняшний Я день, на, на сегодняшний Я день, вы читайте пресс, вы, вы же мне задаете вопрос. Я вам задаете. Представьтесь, пожалуйста, вы же меня знаете. Меня Олег зовут. Откуда Я вы? Я работаю фрезеровщиком зовут. В каком цеш? Я не скажу. Ну так а че я должен с вами разговаривать? Вы, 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 вы же меня работаете. позвали сюда. При, при цехе нам нам сказать, где мы работаем, мы уже на завод не попадем. Мы это знаем. Вы, вот, понимаете? Ты, Что за ну, вы Да ладно, Я знаю это. Ну вот ко мне я лично я подойдете. Я лично вы знаю. Вы знаете, вы хотите, а чтобы, вы представьтесь, я, пожалуйста? чтобы меня показали да по я телевизору? Пожалуйста, я, я хочу Пошел. свои заработанные деньги. Если, вороботники, вороботники. если, я не, если хотите хочу. диалог нормальный, я вам говорю, давайте людей, давайте пойдем, пойдем да, разговаривать. Так что вы я могу вам сказать, что война идет? Что я могу сказать? Что война идет? Моя война, а вы, что, что вы... вы знаете, когда слово «война», подождите, вы хотите меня услышать? У нас войны нет вообще, Вы денег у нас нет. Подождите, когда вы говорите слово «война» и улыбаетесь, у меня что-то это подозрение вызывает. Так а что, война за наши деньги или что? Общем, Она не за наши деньги. Она не да, Я, да, да, извините, да. я не политик. Из-за войны нету поставок из Российской Федерации. А что вы я не полиция. Послушайте, <решит> мы уже а не расчетные получаем? получаем. Мы их уже заработали. <решит> уже. Они а, делать, а как вы скажите, deploy, пожалуйста, вы сидите вы дома, получаете расчетные и заработали? Пойдемте я а я вам рассказать. Я хожу месяц в месяц на работу. <решит> Получаю расчетные. Почему я не А что вы сделали месяц в месяц? Я делаю гранатометы. Покажите, пожалуйста. Покажите, что вы сделали. Смотрите, в 38-й и посмотрите. Я что я сделал? Я каждый месяц работаю, получаю расчеты. Почему мы виноваты, что мы ничего не делаем? Вы Или это вы виноваты, виноваты, что мы ничего не делаем? А? а расскажите нам, что мне сегодня кушать? У меня даже на хлеб нет денег, не кошку нечем покормить, я уже не говорю там за детей за все. Кошку что там вот так ей надо? А на бумажке расчетных у нас вот так. Но денег же нет. Я еще раз попрошу, не оскорбляю. Никто вас не оскорбляет. Вас никто не оскорбляет. Ну, кому ну, все равно, никому а все равно. Да, не надо. Я еще раз вас прошу. Если вы хотите...

Нормально мне могут рассказать пойти со мной да я. Да люди полгода здесь хотят, понимаете, здесь. Ну, так что вы а хотите а мои меня? Знаю, что не вы знаете, что ну, Ну кто вам сказал? Ну кого сократили, а кто был день у меня? Живу. День ну кого сократили? Живу. Ну, кого сократили? Нет, конкретно. Ну кого скажите конкретно? Вы так все разговариваете, конкретно не говорите, откуда не а говорите. Что кого я вы боитесь? Меня боитесь. Увольнение. Ну, вот этого я боюсь. Ну что помолчите? в Кабмин сами, решайте этот вопрос. А я где бываю? Так вы нам хоть что-нибудь что скажите? Так мы покажем автомобиль будем показать, так, ну, что ну мы делаем. Я же вам хочу рассказать, а вы мне кричите, так дай зарплату. Сколько а законов мы нам нам чтобы, чтобы деньги были, надо что-то сделать. Заказов нету сейчас. Россия... Ракету ну, зачем делали, за которую не можем до сих пор деньги получить? Вы же понимаете, я же хочу вам рассказать, а вы мне... А вот ракету зачем, а то зачем? Я не могу вам так рассказать. Вы на пальцах. Ma che c'è tra конечно. И делали, и там раз и Днепр делали, и циклон делали. И циклон отправили, и электромакет отправили. отправили. Ну, ну пожалуйста, вот это я считаю деловой ну, разговор. ну, ну давайте я вам пойду, месяца, на мы... цифры покажу. Вы же считать умеете все, умные люди. Мы встречались в октябре месяце, вы говорили. Почали, да. Мы будем в октябре, Я вас попрошу, вот давайте, чтобы вас не использовали До и меня. Октября... Вот в эти, в эти, вот стоят. Мы говорили, стоят. На в цехах разговор был. Подождите. Я на вас не ты. Подождите. Я вас позвал. Я говорю, мне неприятно, когда люди, которые стоят вообще окушать, к заводу мне Все равно хочется. Я работаю Я в 25-м цеху. Были в 25-м цеху представители от дирекции завода. Мы разговаривали. Все, нам пообещали. Вы подождите мы постараемся выплатить деньги. Мы ждем, так, конечно, так это, ноябрь, декабрь, январь уже прошел. Мы ждем, а кушать-то нам все равно нужно. Мы ракеты делали. А вот сейчас, да, в декабре не делаем, в январе не делаем, Февраль феврале не делаем. Это мы не, не наша вина. Мы согласны выходить, работать и делать. Любую работу. Любую работу. Я вам за это и благодарю. Я же бабки собираю, я собираю начальников цифру. Да, мне стыдно людям в глаза смотреть, потому что я прихожу. И я беспомощный сделать здесь. Если бы это было предприятие мое личное, личное предприятие. Но я же работаю на государственном предприятии. У меня есть начальство, которое, которое не дает то продать, то купить, потому что это государственное имущество. И моя задача удержать его и вас удержать как специалист. Смотрите, если бы я был по-другому капиталистом, я бы в июне месяце, когда было понятно, что заказы уже не идут, я бы остановил предприятие. И все бы шли уволены. Но я же до последнего надеюсь, и сейчас надеюсь, чтобы все-таки возобновиться производство, чтобы пенсионный возраст не идут, чтобы зарплата минимальная была. Даже сейчас мелочи какие-то работают, ну хоть что-то прокручивается, вы дома сидите, потому что вынужденно, Так я с вами говорю. Но сидите потому, чтобы вам удержать ваш пенсионный возраст, стаж минимальной зарплате. Пожалуйста, на вопрос. Скажите, заказ на 20 тракторов, это так было, просто так сказано? Нет, нет, нет. По тракторам сейчас движется. Да, Знаете, сейчас же так же денег нет и сельского хозяйства чтобы их закупить. В стране нету денег. заказ на 20 тракторов? Сейчас есть. Ну, так Вы знаете, вот сейчас напечатают, сейчас с Энергоатома позвонят мне опять скажут, что у вас там забастовки, у вас там ничего нет. Люди просто не хотят сюда ехать. Просто в Днепропетровск, тем более в Вы же нас извините тоже. Вы знаете, я же не нам Господь, тоже, Бог, но если я стараюсь на лучшее. Надо. Я не и могу и вам дать рецепты больная. на все что вопросы. Что мне делать? Объясните. Что мне делать? Как я могу прокормить семью, если я 6 месяцев не получаю зарплату? Вы знаете, на, на, сегодняшний день, на сегодняшний день мы работаем с кабинетом министров, с РНБУ, с администрацией президента. Да стараемся. Но не все так просто все выбить. Вы же понимаете, каждый тянет на себя. У нас предприятие, но ну не может она ремонтировать танки так, как ремонтирует. Харьковский танковый завод, правильно? Так а ну, чего не ты можешь? можешь. У нас Через люди не черпога. такие, как. Да там, там специализация Магнит. своя, у нас нет запчастей не таких. Мы так стараемся мы взять. Сделать. И техника другая. Вот трактора, другая. Так сразу, это, чтобы делали. Ну вы, вот мы ну, считаете, писали, мы не вы, хотим, же, да? Да? Да Письмо трудового не коллектива не писали. Вы, ну, я так, вам ну, скажу, что между что прочим, вы, придете что что ко мне в кабинет, и я вам дам мы обширное интервью. А вы здесь мне неудобно. Нет, вот так мы Я с людьми, сегодня да. Да мы пишем и в резиденции. Так вы пишите, давайте мы все вместе напишем. Так напишите, я же говорю, давайте соберемся и пойдем. Обращение от всего завода, коллектива. Профсоюз подписывал. Все. Все эти есть обращения. И у президента, и в Кабмине, и ценю Яценюка. Везде пишут. Я не знаю, что уже ну, делать, куда я податься я, да, и вообще, я, что это происходит. Да, а на это работу ходим, да. это нормально. Любая да. работа на нашем предприятии будет ну, стоить троллейбус. дороже 20 раз. Буты, если Убыток. будете крутить там это самое под 400%. 500%. А, ну если вот это да. А. Да. да. Вы знаете, показали, что значит. что троллейбус ходит, купил город за 3 миллиона Все и пообещали выплатить людям хотя бы часть зарплаты. На пятом маршруте входит а, новый троллейбус. И три еще в цехе стоит. Где деньги? Ну, с 30 давайте, декабря, давайте я деньги? вам, давайте я вам расскажу, что такое троллейбус. Троллейбус, вы я видели? Давайте я покажу свой кошелек, давайте. Ну вы же меня спросили. Ты счета принесу, которые у меня нажали. А за квартиру не плачу, на сентябре месяц. Это я прекрасно знаю. Ну так что вы хотите, разорвать? Вы меня спросили. Я не получаю зарплату. Ну кому вы это говорите? Ну есть расчет, ну есть расчет трава. Они говорят, нас не касается. Ну так вы проверьте, ну что же вы меня сразу делаете приступ? Вы же можете в бухгалтерию пойти и посмотреть. Бухгалтерия есть, пожалуйста, посмотрите, кто ну, как вы получает. Вы только не обувайте от этого, вы можете пойти. Кто нам что покажет, вы можете пойти. Да это я ж вас предлагаю, давайте покажу. Люди требуют, чтобы то хотя бы что-то. ну дайте, что-нибудь вы, вы подошли и говорите, расскажи мне, я хочу рассказать. Говорите, не покажете. я говорю, покажут. Пойдем, Да пойдем. Пойдемте покажем. Все, все пошли. пошли. Куда вы пойдете? Ну куда, чтобы вы показали. Все, пойдём, вы да. представляете, как это надо человек, который разбирается в бухгалтерии. А, а, -а вот в а -а. Ну так а какая а -а -а. вам показывает? Оказывается, вы разбираетесь в бухгалтерии, а мы бараны. А я же на это учил. А мы -а бараны. А вы не бараны. А -а -а. вы на, на это учили. Не вот, вот именно. И кто вас вы учил? Кто вас учил? Меня учили в институте, в университете, в школе. Когда это было? Да какая разница, когда это было? Вы говорите, что я баран, что ли? Нет, я не говорю, что вы. я же не вылез туда просто так, без образования, без ничего. Вы очень умный, вы очень умный. Вот видите, вот были нибудь И вы, и вы это образование получили. Я вам хочу рассказать, почему у меня не получается. Когда вы получили это образование? Так я же рассказываю, а вы не видите что получается при, при вы получили, и у каждого Какое? был партбилет. Четвертый цех, 61 там. Это подразделение там. Я не понял, да. что да. вам нужно ближе, начальник цеха. Откуда нету денег? Нету так, А кто, правит? потому что это мои Не, ну знаем, Вот его подразделение с ними да. разбирает. Какое сейчас? Ну, филиал. Ну, не филиал. Ну, сейчас, Ну подождите, давайте, чтобы у нас не закончилось опять. Перекрытием Что? дороги и так все. Таки... Вами Что? просто все? используют я вас, и потом я... всех остаются. О... Ну, просто работа есть, сам пищи, а где деньги денег. Хоть за три месяца. Дайте тебе. Я вот сейчас 9 вот, месяцев э, на Ответьте, почему от 308? -й? Пенсии у меня нету нормальной. Цех. Из этих получили по сентябрь месяц деньги. А, а всем остальным работал. не дали. Деньги. Это неправда. Это неправда, цехе, это это неправда. Это неправда? Работа. Работа. но люди говорят. Как? А, вы да, да, а люди не говорят, что они работают. И, и, и сегодня работают. Вы сегодня и завтра. Потому что токаря стали в позы. Деньги распределяются всем. i Так, там, значит, можно получить деньги, а да, всем остальным... Да, ну, такого ну, не бывает Ну, как это такого Камера, не бывает? Кто да, делает камеры, минометы, ждет, те механика, работают. Да? Нет, так О, они не же не работают, но гитара, не получают денег потом. Не, получают? не получают? А по сентябрь месяц не пол... получают. Получили. Не получают. Ну, я отработаю, я не вот делаю минометы, только... но я на не, минометы, не получил денег. получил? Нет. А, 308 отдел. Вот там, возле Южной проходной, где был раньше 26-й центр. Получили? получили по сентябрь месяц. На государственные предприятия, на ракеты дает только государство. По сентябрь месяц получили. Мы договариваем И по банкам, и с коммунальщиком. Со всеми договариваются. А, а мне каждый день звонят. Заплатите за, за мусор, заплатите за воду, за канализацию заплатите. Чем? А я 44 года на, на заводе. 69 -го года. Как это? Ну, люди проработали по 6 месяцев. До того, я, я же вам хочу. Вот вы, вот я, нет, я нет, уже понял, один призрачник ушел, нет, вы остались умные. Да? Пойдемте, вы же, не, вы умеете считать. Полипи. Полипи. А у меня нет. Все, а нет. пойдемте. А потом людям рассказывать. А, а по потом, не, ну как же я потом, если тут все стоят? Как я потом? знаю, как можно вот это делать. А вы, а я не знаю. Вот если вы знаете, да, значит, ну, вы же не а хотите. Что мы не хотим? Мы хотим, если Ну как, сколько это либо сделать? Вот у нас сейчас человек ну, надо получить. Ну, Работа на чем Ну, в ну, ну попал, что я вам десятый раз повторяю, и что и заказами и работаем. Вы говорите, когда они будут? И я не, не знаю, не когда Может, не не и и будут. Может завтра будет, вот после Если бы делали, если бы делали что-то другое, ну мы делали ракеты Да ну понятно мы другого не можем делать. В 95 м да. году точно да. это. Вот, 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 надо, алло, говорите, ну, Алексей. Слава был. Богу, проработали вот до этого. Ну, мы до сих пор не делали. Был троллейбус, делал. троллейбус, был трамвай, а? было ветроэнергетика. Да, Это так, что был я трактор. Делал? Я, а сейчас я весит, Шо, не что мне делать, я кушать хочу. Нет, вот нет. меня, на месяц меня выгнали домой. Почему трактор закрыли, почему троллейбус закрыли, почему трамвай, почему ветроэнергетика? Не говоря о ракете. Что? Алексей говорит, что мы кроме ракет вообще ничего, ничего не умеем. Где проводить? теперь Алексей? Тем да. более того, это извините, токаря, ну, это каря, ну, это каря. Ну, потеряете ну, ну, вы, ну, осталось 8 мы, тысяч людей, 8 тысяч осталось. золотые руки, это не обязательно даром будет. дальше что будет Я поработала сколько лет, долго меня. Вы Вы меня спрашиваете, как будто бы я президент страны. Нет. Я, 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 я отвечаю за этот завод, вот и, и за государственные имущество, которые здесь находятся, а Вот знаете, за все слова надо всегда отвечать. Вот вы сказали, вывезли. Скажите, кто и где? Вот милиция есть, они... не заявление. Я не знаю. Оборудование как было, так и есть. Да? Я хожу по заводу. Я вас не вижу. Это все... А все остальное... -фирма для кого, вот, скажите пожалуйста? Для кого разработали? Ну почему там? там для работы. кого разработали? Для рабов? Для этих? Еще разберутся. Для Давайте кого мы будем для рабов делать. Для... Не заказывают. для японцев. Они ж нам пока не дают. Мы серийный завод. Ну что теперь? Мы не разработчик, но ну, мы шо, серийный шо завод. Ну что делать? Теперь? Так я же ну, вот, бегаю скажем. и кричу там. Что делать? Что? Езжу в Киев. Куда мне еще ездить? Скажите механизм построен. Езжу по везде, по станциям, по всем. Спрашиваю, что мы можем делать. Дальше что? Ну не дают, да? Не дают. Ну а, шо, ну, а мы говорим, ну, что нам обратились президент, премьер, Верховную Раду. Везде обратились. Ну что, идти на Криворожскую 22? Ну так и что? Ну, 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 все равно, ров... ну да, ну что нам? Мы Поэтому, мы ну мы можем... я же говорю, что делать? А что такое Криворожская свадьба? Что такое Криворожская два? Это мне говорили в 95-м году. А ну я, а я не знаю, что вы... такое. А, отдел не... кадров. Криворожская 22, это отдел кадров. Я просто знаю, что от продажи металла восемь. Ну что Ну что я вам могу сейчас сказать? Ну, ну хотя вот бы сказали, что, сказал, ну, что, вы что вы своей своей? придете вот 2 марта, будем бесплатно вас обедами снабжать. А, а вдруг не одевать, получится, что, что, что вы да тогда с меня сделаете? А 2 марта придете, опять на месяц вас отправят гулять? Ну что делать? Ну кормить не это самое. Ну что делать? Ну вы бы выгнали нас моментально. Ну я же это не дыма. сделал. Дыма без огня не бывает. Правильно? Есть пословица. Подождите, были разговоры, что нас Прости. отправят. Вот. Были